У вас производство с повышенной влажностью? Используем затирку на эпоксидной основе. Она не трескается и не крошится, если, конечно, у вас плита не гуляет. Обладает повышенной водонепроницаемостью, склеивает между собой плитку и металл. Технология проста. Вам понадобится почистить и обеспылить швы, металл обезжирить, закупить затирку и шпатель, иметь 2-3 ведра с теплой водой, много губок. Используйте правильный материал для различных помещений. У меня про ремонт. Подпишись, чтобы узнать больше.